Последний раз, по-моему, когда я здесь читал проповедь, кто из вас помнит, я не знаю. Я читал в четверг, в прошлый раз, проповедь, но это было из впечатления из Рима, из Италии. А вот до этого, последний раз до того, позапрошлый раз, когда я читал здесь слово, я говорил о том, что нужно цели выставлять. Нужно, если кто помнит, что нужно цели, иметь цель и планировать все свои дела по цели. И теперь я буду продолжать вот это слово. Аввакум 2:2. Ну, давайте с первого стиха по второй стих. «На стражу мою встал я и, стоя на башне, наблюдал». То есть, ждал, чтобы узнать, что скажет он во мне, и что мне отвечать по жалобе или по просьбе моей. И отвечал мне Господь и сказал: запиши видение и начертай ясно на скрижалях, чтобы читающие легко мог прочитать. 3 стих. Ибо видение относится, или видение относится еще к определенному времени и говорит о конце и не обманет. И хотя бы и замедлило, жди его, ибо непременно сбудется, не отменится. О чем здесь речь? Здесь Аввакум, пророк, говорит о том, что он пошел на гору и ожидал от Бога, что он скажет мне. Братья и сестры, всякий человек, кто хочет на самом деле состояться с Богом, нужно, чтобы он научился этот навык. Вы знаете, человеческим умом можно пытаться что-то угадать и догадываться, что будет завтра. Но вы знаете, кто по-настоящему знает завтра? Только тот, который создал сегодня и завтра. И поэтому, если мы знаем Его, если мы знаем Бога хорошо, то слушайте, друзья мои, лучше воспользоваться этим преимуществом. Это значит, у нас преимущество, огромное преимущество перед миром. То есть мы можем понять то, что люди мира сегодня могут понять. Мы можем понять то, что даже голову людям не приходит. Мы можем воспользоваться преимуществом, что мы с Богом общаемся, и получить такие откровения, о котором даже никто не мог даже и думать. Итак, Иисус сам говорил, что сын не может ничего творить, если он не увидит Отца Творящего. Братья и сестры, надо видеть. Если вы хотите заниматься бизнесом или вообще любое дело построить, надо видеть. Умение видеть – это большое. 50% успеха – это умение видеть, чем заниматься. Это умение увидеть. Допустим, что такое идеи? Вы знаете, наверное, вы слышали, как много раз говорилось, что идеи – это бизнес, это идеи. Деньги – это идеи. Бумага – это ничего, но идеи. Что такое идеи? Идеи – это то, что человек увидел. Вот, особенно нам, верующим, у нас огромный запас преимущества видеть новые идеи, созидать новые вещи, творить вместе с Богом. То есть только когда мы молимся, как это делается, когда мы поднимаемся на гору, как Аввакум здесь сделал, надо задавать Богу вопрос, во-первых. Во-вторых, не надо только молиться, то есть дежурно, просто выполнить какой-то, отработать а надо задавать вопросы Богу, надо стараться, когда ты молишься, особенно в духе, надо своей головой работать, думать, видеть, представлять себе некоторые, допустим, я могу брать, вы можете брать сферу жизни. Если вы хотите от своей семьи улучшить, когда вы молитесь, вы должны размышлять, это третий пункт. Во-первых, надо задавать вопросы Богу. Во-вторых, надо стараться видеть что-то в этом направлении, которое вы выбираете. Третий, надо размышлять. Допустим, вы думаете, у вас какой-то вопрос стоит по бизнесу. Вы молитесь, и пока вы молитесь, вы должны задавать себе Богу вопросы, себе вопросы и размышлять над этим. Пока вы размышляете, мысли Бога, она будет подниматься из вашего внутренности к вам. То есть,
И это то, что он делал. Как вот так мы получаем подсказка от Бога. Так мы получаем идеи от Бога. Четвертое, надо открывать Библию, надо читать Библию. Но по-разному, иногда просто как мы говорим, наугад, или иногда по побуждению духа. Но это четвертый способ, как мы можем слышать и получить идею от Господа. Но по-любому, не просто проводите время в молитве, просто так, дежурно. Ожидайте что-то увидеть. Каждый раз, когда вы молитесь, сосредотачивайте, концентрируйтесь, фокусируйте на определенные вопросы, предметы и задавайте, позвольте Богу расширить ваше мышление, ваш разум, чтобы вы могли вмещать в себе что-то, о чем вы даже до того не думали. Вот молитва, процесс молитвы должна быть процесс рождения для вас. Время молитвы – это время рождения. Рождение чего? Проектов. Рождение чего? Рождение идей. Рождение чего? Рождение мыслей. Рождение, очень много чего, тем и так далее. Вот это то, что было у Аввакум. Когда он пошел к Богу молиться, Бог явился ему. Бог сказал ему, он говорит, видите, на стражу мою первый стих стою. Что такое страж? Это молитва. Валентина Григорьевна, это хорошо знает, что такое страж. И они держат страж постоянно. Он говорит, я стоял на страже, то есть молился на башне. Что такое башня? Это на гору он поднялся, то есть специальное место. Наблюдал, то есть что такое наблюдал? То есть ждал, ожидал. Это еще пятый пункт, который, когда вы молитесь, ждите что-то от Бога. Не просто вот так пройти мимо. Ждите, что Бог будет говорить вам. Бог говорит. Только иногда мы слишком заняты своими какими-то плотскими делами, некогда сконцентрироваться достаточно, чтобы слышать. Чтобы узнать, что видите, что он говорит. Иногда многие из нас, мы молимся и ждем, что Бог проговорит нам. Поймите, друзья, Бог не говорит ушами. Иногда это бывает, но редкость, это исключение. Бог не будет говорить вам в физические уши. Кто-то говорит, а я жду, чтобы он говорил. Я сам это практиковал, когда я только что покаялся, между прочим. Что-то ничего не слышно. Я говорю, ладно, я уже 2 часа жду, что-то ничего не говорит. У меня нет столько времени, чтобы... Оказывается, что не надо ждать, чтобы физически он что-то говорил. Надо делать то, что ты делаешь. Обычно молиться и так далее. Это изнутри. Я писал целую книгу об этом. Как слышать голос Бога. То есть это изнутри мысли будет появляться. Или в голову мысли вам придут. То есть это то же самое, как мысли обыкновенные. Но Бог, Божьи мысли, вы будете знать, что это не я придумал. Она откуда-то пришло. Она сверх меня. Вы знаете, что это от Бога. Вот, но не ждите, чтобы ушами он вам говорил. Почему он не говорит в уши? Потому что Бог не есть плоть. Бог есть дух. Он духом общается. А у вас уже есть дух. Поэтому он в дух говорит. И когда люди начинают искать, что Бог скажет, именно ушами, они тогда начинают гоносуляться. Начинают ловить голоса и так далее. То есть гоносуляция у них начинает происходить. И чтобы не попасть в Павлова, друзья мои, не ищите что-то физическими ушами. Это духовным ушам надо, сердцем надо искать, что Бог говорит вам. Короче, он говорит, наблюдать, чтобы знать, чтобы узнать. Видите, иногда голос Божий приходит к нам именно как знание. Как знание. Что я знаю, что я знаю, что я должен это делать и все. Я знаю, что я должен пойти именно туда. Я знаю, что вот так надо знать. Вы даже иногда не можете объяснить физически, как это объяснить. Но вы просто знаете, что вот так надо поступить и все. Вот это знание и есть Божий голос. И есть Божье откровение. И есть Божья подсказка. Чтобы знать, что скажет он мне. То есть он скажет, но не ушами, знание. Как знание такое. И что... Слушайте, допустим, сейчас Бог мне дает знать и видит, что женщины сейчас, Бог исцеляет женские болезни прямо сейчас. Что мне отвечать по жалобе мне. Видите, что он говорит жалобы. Что такое жалоба? По вопросу мой, по просьбе мой. Видите, он задает вопрос Богу. Он задает просьбы Богу. Но в оригинале написано вопрос Богу. Или по просьбе Богу. Он говорит, что Бог ответит мне на мои просьбы, на мои жалобы, на мой вопрос. В молитве надо задавать вопросы. 2 стих. И отвечал мне Господь и сказал, запиши видение,
То есть всякие идеи, слушайте, каждый раз, когда мы идем с вами на молитву, нужно обязательно идти конспектом. Каждый раз, когда вы молитесь, у каждого вообще должна быть его книга Откровения. Мои самые ценные вещи в жизни, вы знаете что? Не Библия. Не моя Библия самая ценная, потому что сколько их я уже поменял. Потому что если это Библию я сейчас потеряю, пойду в магазин, куплю другую. Она не самая ценная, что у меня в жизни. Потому что ни одежды, ничего вообще, кроме людей, так, из вещей имеется в виду. Знаете, что самое ценное у меня? Самое ценное – это мои тетради. Это мои тетради, я их назвал тетради откровения. Мои тетради откровения. Вот одна из них. Это все, что Бог мне открывает и проговаривает, я пишу их. Вот как вот одна такая тетрадь. Вот. Большая. И у меня таких, я не знаю, 6 или сколько. Так, и я пишу. И когда вы молитесь, ожидайте. Или когда вы читаете Библию, что-то будет приходить. Пишите их. Это может быть как слово вдохновения вам. Это может быть как слово наставления вам. Это может быть как по ситуации жизненной. Это может быть откровение. Это может быть на будущее Бог что-то вам открывает. Но вот то, что Бог говорит, это факт. И поэтому я вам и говорю сегодня. То, что Он говорит. То, что Он говорит. То, что я вам говорю сегодня, это значит, что Он говорит. Потому что я не придумал. Я не такой умный, чтобы все эти вещи говорить. Это через общение с Богом. Окей. То есть самый главный урок, который я понял из всего этого, это то, что, во-первых, если мы хотим состояться в жизни, в бизнесе, в деловых делах, вообще в любом деле, надо уметь записывать те видения и цели, и призвания, и идеи, которые Господь будет открывать нам. Если вы хотите, вы знаете, я лично виноват в этом, и я знаю, что многие из нас также. Если вы согласитесь со мной, что масса идей хороших приходила к нам с вами, и мы их так и не осуществили. Правильно? У меня была масса идей. Иногда в автобусе, иногда в транспорте, иногда на работе, иногда в ванной, иногда в туалете, иногда, где угодно. Не обязательно только в молитве. Что я еще обнаружил? Иногда вы проводите время в молитве и уходите, ничего не слышали. Но пока вы живете, позадневной своей жизнью, идеи просто могут приходить к вам. Правильно говорю? Или когда вы спите вообще, ночью. Поэтому у меня возле постели еще есть тетради и ручка постоянно. Потому что вы проснетесь и сразу забудете. Когда, я посплю, досплю потом. Доспишь, и все исчезнет. Поэтому надо практиковать это, потому что мы духовные люди, мы ходим с Богом. Короче, что я имею в виду? Писать обязательно. Представьте себе, что сам Бог говорит человеку, пророку, во 2 стихе, и отвечал мне Господь, и сказал, запиши виденное. То, что ты увидел, то, что было показано, запиши. Вот, это золотое правило. Пока чтобы Бог тебя не открыл, пока ты его не записал, ты не готов его осуществить. Если ты его не записал, ты только дуришь самого себя. Обманывай самого себя, пока ты его не записал. Вот, допустим, у всех нас есть видение. Кто знает, к чему Бог его призвал? Приблизительно, что он призван Богом. Осуществить какое-то видение. У кого оно записано у вас? Мало у кого записано. Вы знаете, почему мы думаем, что оно такое живо у меня. Я настолько уверен. Это такой, не надо мне записывать. Я и так знаю. Слушай, и так знаешь, но в том-то и дело, что когда мы с вами записываем видение, во-первых, что-то происходит с нами. В процессе записи Бог обычно открывает еще больше. Запишите это себе и запомните. В процессе писания того, что Бог дал нам, когда мы берем ручки и начинаем писать, Он расширяет это дело обычно. Поэтому не писать его, это значит, во-первых, ограничивать то, что могло бы идти. Это принцип пророчества. Вот, допустим, если вы видели, как кто-то пророчествует, да?
Ви думаете, чего мало людей пророчествует? Чего мало людей истакует, или как там, истаковывает языки? А потому что они боятся, они все ждут, чтобы все пророчества было им высказано сначала, а потом я пойду и начну все пересказать. А Бог так не действует. Это все по вере. Праведный верой жить будет. Поэтому Бог, как Он действует? Он тебе дает одно какое-то слово. Или одно какой-то мысль. И ты должен брать эту мысль, или это слово верою, и начинать это высказать, выговорить. И в процессе того, как ты начинаешь выговорить, что вот так говорит Господь. Он сказал, что тебе будет хорошо. И что у тебя, твоя семья спасется. И что твой сын, который убежал из дома, он найдется. И что Господь его приведет. Он тебя будет любить. Он воспримет маму. Он воспримет отца. И станет богобоязненным. Но сначала, может быть, на самом деле пришло только слово, что тебе будет хорошо. И как только что ты начинаешь говорить, тебе будет хорошо, Бог тут же пошло, как река, что у тебя есть сын, который убежал из дома. Бог его приведет. Бог, и когда ты это говоришь, Бог начинает дальше открывать, что нет, он примирится с отцом и с матерью. А потом дальше пойдет такое, что слушайте, он и будет уважать вас. Он будет уважать, он еще станет богопоясненным и хорошим. И это то, что я сейчас говорю, допустим, это для кого-то в зале. Тоже, это, потому что я начинаю вот так говорить, и Бог начинает дальше. Вот точно так же, когда вы проповедуете, да? Когда ты начинаешь проповедовать, ты даже не знаешь, что ты сможешь столько знать сам. Ты даже не знаешь, что ты сам столько много знаешь. Или ты сам можешь столько много сказать. Но когда ты начинаешь говорить, исповедовать, так пошло дальше. Вот это и есть дух пророчества, так оно и действует. И так же и действует, когда мы получаем откровение от Бога. Понимаете? Когда вы начинаете писать вот так, дух пророчества начинает добавляться к этому. Это, во-первых, почему нужно обязательно писать. Всегда надо писать. Во-первых, это когда вы пишете, Бог начинает вам давать больше. Во-вторых, пока вы не запишете то, что вам Бог говорит, нельзя будет разработать план, как достичь этой цели. Поэтому только когда она уже записанная цель и видение, когда видение четко написано, тогда вы начнете наглядно на него смотреть и говорить так, Бог говорит, что я стану миллионером, тогда тут же другой вопрос приходит к тебе, а как? Ты смотришь на то, написанное тобой, и тут же легче начинаешь разбивать это по этапам. Значит, я сначала вот так. И пишешь, и тогда пишешь по этапам, разбиваешь видение по этапам. А потом, после того, как ты разбьешь по этапам, тогда Бог тебе начинает показывать дальше, это, шаги, планы, как к этому идти. Поэтому важно всегда записывать. Понятно вам или нет? Это к успеху, к тому, чтобы состояться в жизни, это одно из... я уже говорил это сейчас, того, что я сейчас говорю в прошлый раз. И важно, чтобы мы исполняли это также. После того, как вы написали ваше видение, что еще это вам дает, то, что вы пишете? Она дает вам, вы встаете, отсчет, вы встаете перед ответственностью. То есть это ответственность. Когда вы пишете, что я буду так, я это буду делать, это вы себя ставите под ответственность, что, слушайте, я уже записал, что я должен это делать. Но, она строгая вас, подотчетный. Ты сам себя подотчетный ставишь. Ты становишься более дисциплинированным. А вы помните, когда это только мысли. Мысли приходят и забываешь. Мысли приходят и уходят. А потом, даже если не уходит, если это мысли приходит, ты начинаешь уговаривать себе, но когда ты уже пишешь, ты подотчетен тому, что ты пишешь. Зачем еще надо писать? Оно дает нам посвящение. Оно подталкивает нас к посвящению, что если я уже написал, я буду делать. Большинство людей так мыслят. Посвящение приходит, когда вы начинаете писать ваши видения и цели. А если вы еще не просто напишите,
Ведение и призвание. Но если вы еще положите где-то наглядное, то она вас вообще будет где-то напоминать постоянно. В Библии или где-то возле зеркала или где-то на столе. Оно вас подталкивает идти постоянно что-то делать. Постоянно что-то делать. И вообще-то, последний, еще немаловажный пункт. Тот, кто планирует на вперед, планирует на удачу. А тот, кто не планирует вообще, значит, также планирует, но планирует свою неудачу. Если он не планирует, значит, он рассчитывает на неудачу. А тот, кто планирует, рассчитывает на то, что он что-то достигнет, что-то получится у него. Однако, хочу дать вам некоторые предупреждения, когда вы пишете и себе планы, и ведения. Будьте осторожны, чтобы не перегрузить себя обязанности. Ну, некоторые говорят, я буду миллионером, значит, все, сегодня же буду они начинают писать нереальные вещи. Распределите свои силы так, как вы сможете реально его выполнять, реально его сделать. Если вы будете перегрузить себя, будет слишком много тяжести вам начинать. Вы вообще ничего не начнете делать. Но если вы распределите в маленькие детали, которые вам по силам, то легче вам начинать что-то делать. Иначе говоря, не поставь перед собой слишком много целей сразу, за один раз. Я буду миллионером, я буду то, я буду то, другое, я буду... Возьми, 4 цели какие-то, задачи, которые, с чем ты можешь справляться сам. За один в течение дня или в течение... Но чтобы ты хотя бы раз в неделю смог что-то делать в направлении твоего видения, твоей цели, которую ты написал. Но если ты написал цели 100 список, ты никогда, твои руки никогда не доберется до них. Вы понимаете меня, не? Но желательно вообще писать только те цели и планы такие, написать только те планы, которые ты уверен, что о чем ты можешь что-то делать. Цели можно написать, да? Общие цели, общие, заганные. Но когда мы уже начинаем писать планы, лучше разбить в планы, это те вещи, которые я уже могу начинать что-то делать. Могу что-то начинать в этом направлении делать. Вот это и есть план. Видение это то, что будет, может быть, через 50 лет, 10 лет, 20 лет. Но видение, разбитие на планы, это то, что конкретно осуществится. И надо разбить маленькие такие куски, чтобы мы могли начинать его делать. Чтобы мы могли, мы должны писать то, что мы можем делать, не то, что просто о чем мы мечтаем. Вы можете мечтать что угодно, сколько лет угодно, если вы не разбейте эту мечту в планы и не начнете что-то конкретно и делать, чтобы его исполнять, так вы и останетесь мечтателями. Но мечтатели Богу не нужны. Богу нужны делатели. Он говорит, что много жертв, но делатели мало. И теперь, если даже у вас много целей, допустим, 5-10, возьмите самые, первые, где вы самые эффективные. И остальные, то есть большинство, 80% вашего времени уделяйте на то, на те 2 или 4 цели, где вы самые больше эффективные. А остальные 20% вашего времени уделите те вещи, которые вы еще только пробиваете. То есть тратите усилия ваши на то, что вам будет давать результаты. А не на то, что вы будете что-то делать, а ничего не видно будет, результата не будет никакого. Следующее, что вам нужно делать. Дайте себе временные сроки для исполнения определенной задачи. Если не будет временного срока, вы тот же самый мечтатели. Допустим, сейчас осталось 5 месяцев до начала следующего, до конца года. Если вы не поставите перед собой цели, что вот за эти последние 5 месяцев, которые в этом году остались,
Я хочу достичь вот такой. Допустим, я хочу заработать, я хочу иметь у себя свои $1000, $10 000, или я хочу найти работу, или я хочу к этому времени жениться, или я хочу, надо поставить какую-то задачу перед собой. Если вы не ставите никакие задачи, вы знаете, что вы обнаружите? Новый год вам напомнит о том, что уже год закончился. Праздник вас будет напоминать. Вы не успеете очнуться, когда уже год прошел. А если время так проходит, это не просто время проходит, это ваша жизнь проходит. Потому что вы стареете, и вы не можете возвращать это время. То есть поэтому нужно требовать плоды, результаты, нужно требовать производительности от времени. Нужно производить что-то, нужно что-то делать, нужно что-то созидать, творить в определенное время. Если мы не будем выставлять требования к сроку, ко времени, к календарю, то мы ничего и так не будем делать. То есть мы даже не заметим, когда столько времени проходит. Мы только очнемся однажды, нам уже будет по 40, по 20, по 20, по 30, по 50, и мы будем... Когда мне уже стало такое? Потому что мы не спланировали время. Если мы не планируем время, если мы не требуем у времени, у срока, чтобы определенный результат, который мы хотим иметь, и идти к этому, и достигать этого, мы будем очень разочарованы в жизни. Мы будем просто мы будем разочарованы, потому что мы думаем, что Бог делает то, а Бог ничего не делает. Потому что мы сами должны выставлять определенные требования, которые Бог ложит нам на сердце к нашей жизни. И таким образом результат приходит. То есть надо временные сроки ставить, во-первых. Следующее. Надо не только временные сроки ставить, надо ставить такие временные сроки на выполнение или достижение целей, которые реальные. Я помню, как одна девушка ко мне подошла и говорит, до конца этого года я хочу захватить 300 школ, захватить для Иисуса. Я говорю, это мечта, это нереально. Может быть, за 2 года или за 3 года. Возьми хотя бы 3 школы сначала. Или 1 школу сначала. То есть люди просто хотят героизм, так заявлять, словами. То есть ставьте реальные вещи. Говорите о реальных вещах. Реальные сроки ставьте себе. Потому что если вы ставите нереальные сроки, это как, вы помните, как Советский Союз, 5-летки планы. Мы ставим такие цели, которые не выполнимы, а потом начинаем что угодно подгребить под этим, чтобы лишь показать что-то. А тут, когда ты сам перед собой, ты ничего вообще не делаешь. Ты просто думаешь, не получается, все, не получилось. Чтобы не разочароваться вот так, что не получается. Надо ставить реальные сроки на реальные задачи, которые ты думаешь, ты знаешь, что конкретно я смогу это делать. Я вижу способ. И когда вы ставите тоже сроки, надо видеть способ, как к этой сроки дойти, как к этим требованиям дойти, как к этим, что я вижу, надо нарисовать, что вот шаги, которые меня приведут к этому результату. Следующее, вам надо писать только те пункты, которые вы знаете внутри себя, что я иду к этой цели, я, допустим, за 5 месяцев до конца этого, или сколько осталось месяцев? 4 месяца, да? За эти остальные 4 месяца этого года я хочу вот это сделать. И я вижу, что это реально. То есть, напишите, что вы хотите делать на какой-то временной срок, который вы убеждены, что вы сможете посвятить себе. Будьте уверены, что вы сможете себя посвятить этому делу. Что я смогу себе посвятить этому делу. Я смогу себе посвятить это. Я найду время. Я найду силу. Я найду возможности. Я смогу это делать. Вот. Будьте всегда предельно честным самим собой.
и придена аккуратным цифрам его проекта, ваших разгаданий. То есть не просто выбрасывайте слова или выбрасывайте цифры, считайте все до мельчайшей детали, прежде чем вы придете к какому-то выводу, что я буду это делать, или это у меня получится. И как только что вы написали перед собой какую-то цель и задачу, слушайтесь, будьте посвящены и будьте фокусированы. Так фокусированы, как собака, которая имеет добычу перед собой, как лев, который видит добычу перед собой. Просто фокусируйтесь настолько, что вы будете готовы закрывать глаза на все остальное. Фокусируйтесь так, что ничего нельзя будет вас отвлечь в сторону. Не отвлекайтесь на второстепенное, не отвлекайтесь больше на что-то. Держите фокус и идите к этой цели вашей. Следующее, когда вы планируете что-то делать, когда вы уже выбрали себе, что вы будете делать, пусть большинство вашего времени, чтобы будут затрачены не на пустяки больше, а ваше время вы будете уделять и тратить только на те цели, которые вы себе определили, что вы хотите достигать. Видите, как у нас получается, допустим, мы ставим перед собой цели, которые мы хотим достичь, и тут встаем утром, кто-то звонит нам. Слушай, ты мог бы приехать сюда, мне помочь в дело? Или кто-то начинает звонить нам, разговаривай. То есть мы тратим времени на такие мелочи, на такие детали, которые не связаны с нашей задачей, нашей целью, которые мы ставим перед собой. То есть нужно стараться максимально отойти от второстепенных вещей, которые крадут. То есть воры времени, как лучше говорить, который ворует просто серьезно, просто ворует у вас, чтобы вы не занимались первостепенные ваши задачи, чтобы вы не достигли вашей цели. Может быть, хорошие люди, может быть, хорошие друзья, но они-то не знают, чем вы живете, они не знают, куда вы идете. И они стараются вас, может быть, хорошим чем-то занять, но вы имеете свои цели, вы уважайте их, объясняйте им и корректно, дайте им понять, что вы должны идти к этой цели, которая стоит перед вами. Так. Хорошо, о чем это говорится? Это говорится о том, что вы уважаете себя, вы уважаете свои цели, вы уважаете свое призвание, вы уважаете те задачи, которые вы ставите перед собой. Вы помните, как у нас часто бывает, у меня это бывает, у вас это бывает, как мы обещаем себе часто, да, что я это, может быть, что-то не буду делать больше, да, и мы, когда мы это нарушаем, тогда мы начинаем очнуться, что, боже мой, я тебе обещал. Или наоборот, когда мы говорим, я это сделаю, а потом, ой, опять я не сделал. Вы знаете, о чем это говорит? Это показывает о том, насколько у нас насколько мы себя уважаем. Какой уровень уважения мое самому себе. Какой, как это сказать? Насколько я уважаю самого себя изнутри. Вот внутреннее состояние ваше подсказывает вас на самом деле ваша истинная оценка. Иногда мы даем обещания другим и исполняем. Знаете почему? Потому что не хотим упасть в глаза других. Иногда легче держать слово перед другими, чем перед собой. Допустим, кто-то встает утром, говорит, он, допустим, дал себе слово, что я с утра каждый раз буду что-то другое делать. Но другому человеку на улице или где-то на работе обещал, кем то думает, что вы являетесь. Или вам удалось действительно убедить того, что вы такой и есть. Но на самом деле, вы знаете, кто вы есть на самом деле? Не тот, кто как-то думает, что вы есть. А на самом деле вы есть то, кем вы являетесь внутри, перед собой, внутри. Вы это внутри знаете, что вы не держите слово перед самим собой. Как это вам сказать? То есть, та уровень честности, который
вы смогли удерживать внутри себя перед обещанием, перед самим собой и показывает на уровне вашей порядочности. Ваша порядочность определяется то, насколько вы способны дать самому себе слово и сдержать это слово, которое вы даете самому себе. Не то, что вы даете другим, а планку вы ставите себе же лично определенные планки, да? И насколько вы можете сохранить эту планку. Вот это и есть, что вы есть. Поэтому очень, кто женат здесь, понимаете, о чем я говорю. Поэтому очень часто бывает, когда люди женятся, очень часто бывают разочаруются друг друга. Потому что девушки, пока еще не жена, пока еще невеста, все должно быть, идеально хорошо. Все, ангел. Он начинает думать, что ангел. А потом женятся, а нельзя быть ангелом каждый день, потому что ты уже с ним живешь. И расслабляешься, и, все обещания, которые ты самому себе дома, когда ты у себя дома еще жила, не выполняла, все это начинает вот как карточный домик рушится перед ним. И он все это видит. И он, куда я попал? Она нельзя скрывать. И то же самое с мужчинами. И мужчины то же самое проблема. То есть мы все должны работать над собой. Как? Сколько мы себе даем обещание самому себе, мы должны стараться вещи эту планку, насколько, держать слово к самому себе, прежде всего к самому себе. И это показывает уровень моей порядочности. Это показывает уровень моей святости. Потому что я сам себе знаю. Я не могу убежать от себя. И я не могу дурить себя. И то же самое, как Бог. Все это тоже знает Бог. Понятно, нет? Так что уважайте себя. Уважайте свое видение. Что имеется в виду уважайте свое видение? Допустим, я сказал, сегодня я буду тем заниматься. А если кто-то звонит, или кто-то просит, обычно это сбивает меня. Это очень много чего, что старается сбивать нас. Каждый день у всех нас это есть. И тем больше ты становишься, тем больше будут такие вещи, которые сбивают тебя. Но если у тебя большой уровень ответственности перед собой, то помнишь, что я уже сегодня дал себе такое-то задание. И потому что, благодаря тому, что у тебя высокий уровень требования и уважения к самому себе, ты также уважаешь твои планы. Ты также уважаешь твои задачи, которые стоят перед собой. Ты говоришь, хорошо, может быть, я это сделаю, но по возможности сначала я должен делать то, что я перед собой поставил. То есть не позволяйте, чтобы второстепенное или чье-то другое расписание диктовал вам, как вам жить. То есть кто не имеет дисциплину, себе дисциплинировать, другие будут распоряжаться его жизнью. Другие, которые имеют свои планы, начнут сбивать тебя свои пути и начнут тебя диктовать, чтобы ты жил по той схеме, как они тебя видят. Поэтому мы должны уважать себя, уважать свои планы и настаивать, что мы будем делать те вещи, которые мы перед собой ставили. Если вы что-то уважаете, эта вещь становится вашим. То, что человек уважает, приходит к нему. Допустим, если я уважал пастора Сандей, то, что у пастора Сандей есть, оно становится мое. Если я, допустим, увидел миллионера какого-то, и я зауважал его, то это уважение дает мне возможность себе поставить так, чтобы получить знание или что-то, что у него есть. То, что я уважаю, то я получаю. А то, что я пренебрегаю, тот никогда ко мне не придет. Допустим, в Украине сейчас или в Киеве. Сколько людей знает о пасторе Сандей? Почти все, да?
Но некоторые говорят, какой-то негр там дурит людей, что-то там еще говорят, гипнотизирует, рассказывая какие-то сказки и пренебрегает. Значит, то, что у пастора Андрея есть, никогда не придет к этим людям. Что это значит? Короче, это принцип такой духовный. То, что ты уважаешь, приходит к тебе. То, что ты посчитаешь, становится твоим. А то, что ты пренебрегаешь, ты никогда не можешь это иметь. So, если ты будешь уважать свои планы, ты тогда сможешь осуществить эти планы. Если ты будешь уважать твои задачи, которые ты перед собой ставишь, и ты ставишь его высоко, ты уделяешь ему времени, ты знаешь, ты покоришь это. А если ты относишься к нему как полушится, значит, так и не будет никогда в жизни. Почему люди разводятся? Почему люди браки распадаются? Жены знают. Как только что муж начинает больше уважать друзей, работу, больше семью, больше мужа, а мы больше жены, все. Но проблема семья начинает появляться. Она начинает говорить, ты больше любишь работу больше, чем я. Ты больше любишь друзей, чем я. Значит, все. То, что ты уважаешь, ты хранишь, приходит к тебе, ты получаешь. А то, что ты так не уважаешь, не посчитаешь, ты не можешь его удержать. Поэтому уважайте свои цели и двигайте к этим целям. Уважайте те Божьи призвания на вашу жизнь. Стремитесь к нему. Тогда вы сможете осуществить эти призвания. Но если вы не будете уважать, если вы только как-то, как получается, как, по возможности, то так и будет жизнь вас относится. Вы не сможете никем стать, ничего конкретного достичь в жизни. Еще, если вы что-то уважаете, оно воодушевляет вас. Если вы что-то уважаете, эта вещь воодушевляет вас. Допустим, если вы любите Бога, уважаете Бога, то вы получаете вдохновение, вы бежите сюда, вы хотите уделить это время от своего, вы хотите больше к Богу идти, вы хотите... Но если вы не уважаете Бога, вы идите в казино наоборот, вы идите наоборот куда-то, вы идите еще влево. То, что вы уважаете, то, что вы посчитаете, оно вас вдохновляет. Поэтому посмотрите, что вдохновляет вас. Это то, что Иисус говорит, что там, где ваше сокровище, там ваше, что будет? Сердце ваше будет там. Значит, это твое сокровище, это то, что ты уважаешь. Поэтому ты вдохновляешь или радость, поэтому ты об этом думаешь, поэтому ты этим можешь заниматься, поэтому это твое сердце будет там, где твое сокровище. То, что ты посчитаешь, то, что ты ценишь, то, что ты уважаешь, оно приходит к тебе. Твое сердце туда идет к нему, или оно к твоему сердцу идет. Если вы что-то уважаете, вы цените что-то, у вас, что я сказал последнее, у вас вдохновение, да? А если у вас вдохновение о чем-то, то вдохновение это энергия. Знаете, что когда вы возбуждены, когда у вас вдохновение к чему-то, у вас сила, энергия, порыв. Почему многие люди в депрессии? Потому что они не ценят вещи. У них нет вещи, которые вещи себе они посчитают. У них нет что-то, за что они живут. У них нет какие-то цели, ценности, то, что вещи нет. Знаете, это то, что я обнаружил о мужчине. Когда я учу о мужчине, я всегда говорю мужчине, что мужчины должны ставить перед собой какие-то цели, которые вещи себе. Допустим, в старых временах мужчины всегда постоянно, они должны идти защитить родину. Они должны идти в армию. Они должны идти защитить семью, защитить жен, защитить детей. И из-за этого они идут в армию, чтобы защитить отечество, родину. И они живут этим, из-за этого они становятся ответственны. Такие мужчины становятся ответственны из-за того, что они живут за что-то, которое выше них. Но в наше время ты живешь, как ты хочешь. Каждый предоставлен сам себе. И мало людей ставят перед собой такой-то высокие цели, за что жить.
А мы во Христе Иисусе высокие цели, за что мы должны жить, который будет выше нас, это не зарабатывать деньги. Я вам скажу, зарабатывать деньги, хорошо, ты заработал деньги, что дальше? Ты будешь опять пить, депрессию сидеть, блудить, но извращаться и так далее. Если это цель, это слишком маленькая цель. Цель, которая выше нас, это только может быть небо. То я хочу зарабатывать деньги, чтобы построить Царство Божие, чтобы Богу служить, чтобы привести Царство Божие сюда на землю. Вот это выше меня. Это мне нужно постоянно зависеть от Бога, чтобы это делать. Поэтому я тянусь к Богу. Даже если у меня деньги, я знаю, что эти деньги, я знаю, на что его использовать. Я знаю, что я должен его тратить на то, чтобы Царство его пришло сюда на землю, как на небе. Чтобы добро здесь победило, чтобы люди пришли в спасение. То у меня есть цель, которая выше меня, выше эти денег. А если нет цели, которая выше эти деньги, хорошо, я получу деньги. Тогда деньги начнут не диктовать, как его тратить. Он начинает мне говорить, иди нанимай женщин, иди в ресторан, иди в казино, иди. То есть он становится моим Богом, потому что это моя цель. Я жил для него, он становится моим идолом. Если положение, если слава, есть ваше, это все земное. Мы все должны жить ради чего-то, который выше нас. А как мы можем найти, что выше нас? Тот, кто выше нас, это тот, кто создал нас. Мы должны жить для Него. Поэтому мы находим Его. И мы говорим, я починаю с Тебя, Господь. Я живу для Тебя. Я хочу прославить Тебя. Ты меня сюда прислал ради какой-то цели. Я хочу исполнить Твое задание для меня. Вот это и есть. Мы ищем Его, чтобы Он нам подсказал, что это, ради чего Он нас прислал сюда. Ради чего Он меня создал. Я ищу, ради чего Он меня создал. Я ищу Его, чтобы Он мне дал направление, как это делать, как осуществить то, что Он мне говорит. Я ищу, чтобы угодить Ему, чтобы обрадовать Его, чтобы сделать Ему приятно. Я ищу, как мне достичь Его Божьего, как мне приблизиться. Вот это то есть то, что меня выше. И оно меня держит в рамках, оно меня держит в узкой дороге, которая не позволяет мне направо или налево заблудиться. Или уйти вообще в грех или в чем-то другое, потому что я живу ради чего-то, что выше меня. Это уже не родина или что-то, это вообще выше и родина и всего. Это то, что называется святое. Это Бог. Я знаю, что я под Богом. Я знаю, вот это самое безопасное место, которое тогда Он тогда становится моей крышей. Он тогда становится моей защитой. Он тогда становится моим Богом. Так и есть. И я не боюсь тогда подчиняться Ему, покоряться Ему, говорить, что Ты мой Бог. Я не боюсь плакать перед Ним, не боюсь советоваться с Ним, не боюсь смириться перед Ним. А когда нету Он, когда Его нету, ты хочешь показаться крутым перед людьми, тебе тяжело смириться перед человеком, ты хочешь показаться, что ты герой. И поэтому ты начинаешь попадаться в проблемы, разные неприятности. И поэтому лучше каждый из нас должен иметь что-то, ради чего он живет. Допустим, моя мечта, ради чего я живу, очень просто. Очень просто. С кем бы я ни сталкивался, я живу, чтобы убедить мир, весь мир хочу убедить. Это моя программа. Не только Украина. Украина слишком мало. Хочу убедить, хочу заставить весь мир стать перед Богом на колени. Хочу покорить землю Богу. Хочу, чтобы люди увидели своего Творца. Хочу делать все, истратиться на то, чтобы все люди поняли, что, оказывается, есть другая жизнь. Есть тот, который меня создал. Я ищу Ему служить, я ищу к Нему идти. Хочу, чтобы люди пришли все к этому выводу, что, слушай, есть что-то святое в этой земле. И чтобы люди обняли это святого. И чтобы люди поклонялись этого святого. И в конце концов, я хочу вытащить как можно больше людей из пути ада и привести на путь жизни. Я хочу затащить со мной как можно больше миллион людей на небо, чтобы они были вырваны из пути смерти, чтобы меньше людей пошли в ад, благодаря тому, что я живу, я жил. То есть конкретная задача, я фокусирован на этой цели. Ради этого я много чего делаю.
И много чего еще предстоит делать. Но это есть цель, которая вещи меня, но которая меня дает понять, что я никто сам. Который мне не дает понять, что я должен покориться тому, кто вообще мне дал эту жизнь. Вообще, короче, мы все должны жить ради того, кто дал нам эту жизнь. Кто дал, кто создал нас. Когда мы живем для Него и ради Него, тогда мы безопасны. Тогда мы не живем ради мафии, ради каких-то начальников, ради каких-то земных, каких-то целей. Мы живем для единственного, который перед кем не стыдно говорить, что вот я такой, потому что он без того тебя и видит. Мы все наги перед ним. И вот, короче, все мы должны иметь какую-то цель, с которой мы можем уважать. Задачу, которую мы можем уважать. Я настолько уважаю призвание мое, но то, что Бог мне дал, чтобы привести людей к Богу, что никогда некоторые вещи не могу делать. Потому что, вот должна быть у тебя такая цель, которую ты настолько уважаешь, что из-за этого ты не можешь бросать жену, из-за этого ты не можешь изменить жену, из-за этого ты не можешь идти в казино, из-за этого ты не можешь пить, из-за этого ты не можешь... Должна быть что-то, что ты уважаешь. Если ты не будешь иметь такую цель, такую ценность, такая, что-то святое, которое ты настолько уважаешь, что тебе получается оградой для тебя, тогда ты сам себя не будешь уважать. В конце концов. И это проблема наших людей. Они имеют временные цели. И когда они достигают эту цель, они обнаруживают, что, слушай, там наверху пусто. Знаете, как люди делают? Стараются, делают все, чтобы подбраться, чтобы туда добраться наверх самой. Карьеры, финансы, деньги. И когда они уже достигли вверх, когда они уже попали наверх, пока они шли наверх, они топтали других, они по головам ходили, что угодно делали, или ничего, или правильно все делали, неважно. Но достигли и пришли наверх. И теперь, я наверху, один. Люди обнаруживают, что наверху, там очень пусто, там неинтересно, никого нет. Я же самый главный теперь. А тут нету никого возле меня, я уже самый главный. Но когда ты становишься самый главный, становится очень скучно. Становится неинтересно. Когда ты начинаешь искать, чем же заправляться, чтобы не было скучно столько здесь наверху. Вот. И это проблема людей, которые не имеют цели, которые выше себя. Цели, которые святое, ради чего они могут, которые намного выше, перед которым они могут преклоняться и так далее. Вот поэтому Бог и есть эта цель для нас. Не деньги, потому что когда ты уже заработал все деньги, а что теперь делать? Гуляй, душа моя, и все. Наверху пусто и скучно. Когда ты уже достиг какую-то славу, все, слава есть, что теперь делать? А что делать? Напивайся, и все. Потому что наверху пусто и неинтересно. Нужно отдать только есть вверх. Найти контакт с Творцом. И дать ему твое слово солдатское, армейское. И сказать: Господь, ты мне дал все то, что я имею. Все от тебя. Теперь скажи мне, как ты хочешь, чтобы я жил? Для чего ты хочешь, чтобы я использовал то или другое? Теперь я твой солдат навсегда. Я клянусь тебе быть верным тебе. То есть я как армии присягу даю тебе и только тебе. Теперь поехали, будем покорять землю для тебя. Вот это жизнь. И ты будешь делать много людей счастливых. Ты увидишь столько счастливых душ, только потому что ты решил ему слушаться и идти туда, куда он идет. Кто-то говорит: а если Бог меня призывает быть политиком, в том-то и дело, ты идешь туда, твоя самая цель не быть политиком. Ты идешь туда, чтобы стать политиком, становишься кем-то, это не сама цель, это средство, чтобы прославить того Бога, кто тебя призывает быть политиком. Если он тебя призывает быть политиком, значит, у него есть задача какая-то, которую он хотел
выполни, ну, через тебя. Значит, допустим, ты выполняешь эту задачу и знаешь, что это не конец. Если ты выполнишь такой, у тебя начальник, он даст тебе другой. То есть ты под ним все равно, ты с ним ходишь все равно. И не скучно никогда. Не скучно никогда. Вот, надо иметь какую-то вот такую цель, которую можно уважать. Мы должны уважать свои видения, свои цели. Тогда то, что мы уважаем, оно вдохновляет нас. То, что мы уважаем, не только вдохновляет нас, она дает нам энергию. Кто-то постоянно ко мне люди приходят и говорят: пастор, чего вы никогда не бываете подавленным, какой-то расстроенный? Я постоянно какой-то зараженный. А вот почему. Если вы уважаете, вы посчитаете ваши видения и цели, вы не только энергию имеете от этого, вы имеете еще дерзновение, смелый, как лев, правильно. А чтобы что-то серьезное было в этой жизни, я вам скажу точно, эти три вещи вам нужны. Вдохновение, энергия, какой-то сверхъестественный заряд. И, конечно, нужно вам дерзновение. И тогда вы можете что-то действительно осуществить. Думаю, что то, что вы слышали сегодня, хоть как-то, хоть что-нибудь поможет вам из этого всего. Дайте Богу славу.